Я хотел бы обратить внимание, что вот именно конкретно в этой зоне находится шумоизоляция, довольно-таки жесткая. То есть я пробиваю еще и сквозь шумоизоляцию. При этом мне не надо особых усилий, чтобы, в отличие от крючков, когда продавливаю при большом прилегании наконечника к плоскости, здесь мне особых усилий не надо. То есть пробивается через шумоизоляцию довольно-таки легко. То есть в этом месте я даже крючком не дотронулся. Безусловно, какие-то мелкие наколы, но мягкие наколы я убираю с помощью стандартного отбойника. А так, в основном, вся работа будет проделываться только с помощью гладилки двухсторонней и двухсторонней поддержки. Таким образом, в данном конкретном случае крючки не применялись совсем. Мы не снимали фонарь, не сверлили отверстия. Вмятина находится в удобной зоне, на расстоянии вытянутой руки, плавная, что дает нам возможность довольно-таки быстро таким способом ее сделать.